Русинский залив, Седой Урал. На камнях растут деревья. И здесь идет полным ходом, работает трактор. Благоустраивают территорию для отдыха. Вот Финский залив наш. На берегу около 60 баз отдыха. И нет ни одного промышленного предприятия. Край туризма и приключений. Своя лодочная станция. Проводятся соревнования яхт-клубов. Такая красота. Кто-то потерял поплывок. От слова поплыл. А, рыбы, да, очень много рыбы. Сейчас попробую. О, на камне. О. Во. Финский залив. Суровая красота Урала. Уральский феномен. На камнях растут деревья. Вот прижилась же шишечка прямо на камне. Будет сосна. Ой, ну вот и все, ребята. Пока-пока.